Все в порядке на столе, посмотрели. Все в порядке в голове. Чтобы иметь знания, понадобится терпение и старание. Я рада вас приветствовать на уроке литературного чтения. Давайте поприветствуем друг друга. Я улыбаюсь вам. Вы улыбаетесь мне. Улыбнулись друг другу. Поприветствовали соседа по парте. Тихо сели. А теперь наша работа сегодня будут слова 3-4. Я смогу выполнить все задания. У меня все получится. Желаю успеха себе и друзьям. А литературное чтение начинается с речевой разминки. Взяли карточки номер 1 у вас на партах. Положили перед собой, прочли про себя. Что вы прочитали? Саша? Стихотворение. Совершенно верно. Давайте прочтем эти стихи орфографически. На деревне южа веселились два стрижа, то носились друг за другом, то зигзагом, а то кругом, то бросались сверху вниз, то стрелой пронзали ввысь. Встречи там неожиданные, знакомства негаданные, голоса звучат неслыханные, а уж загадки на каждом шагу. У нас есть все для путешествия в эту страну. Ноги, чтобы ходить, уши, чтобы слышать, глаза, чтобы видеть, и сердце, чтобы все понять. Где же эта страна, спросите вы? Она не за морями, не за горами, а рядом с нами. Путешествие сегодня по этой замечательной стране, природа и мы узнаем еще одну интересную и познавательную историю. Хочу обратить ваше внимание на одну очень интересную птицу. Угадайте, что это за птичка, будьте внимательны. Темненькая невеличкая, беленькая с живота. Хвост раздвинут, два хвоста. Все быстрее она летает, может на лету хватает. Если к нам летит она, значит началась весна. Что это за птичка? Что за птичка умеет? Это ласточка. Хорошо. Какие особенности этой птички, отраженные в загадке, помогли вам ее узнать? Павлик. То, что хвост у нее разделен на два. Хвост разделен два хвоста. Правильно. Сегодня мы поговорим с вами о ласточках-береговушках. А кто из вас знает, как еще по-другому называют ласточек-береговушек? Лера? Стрелок. Замечательно. Я думаю, сегодня наш урок вызовет у вас размышления. И значит, не будет пустым, бесполезным. Итак, ребята, путь за новыми знаниями, новыми размышлениями. Обратите внимание на доске размышлений. Человек – дитя природы. И как дитя родное должен относиться к своей матери Земле, ибо без нее нам не прожить. Давайте подумаем, какова главная мысль этого размышления? Что хотел нам сказать автор? Что хотел? Иван? То, что человек и природа не разделены друг от друга. Совершенно верно. Давайте попробуем догадаться, кто же написал эти строки. Я предлагаю вам работать в парах. Объединились в парах, взяли карточку номер 2. В первой строчке вы узнаете, с творчеством какого автора мы сегодня с вами познакомимся. В парах. Готова первая пара, пара Ильдара и Дины. Виктор Петрович Астафьев. А более полный ответ? Мы будем знакомиться на уроке с Виктором Петровичем, творчеством Виктора Петровича Астафьева. Виктор Петрович Астафьев, совершенно верно. Смотрим, пожалуйста, на вторую строчку. Узнаем, в каком селе и крае родился Виктор Петрович Астафьев. Так, первый у нас пара Ксюши и Игоря. В селе Овсянка Виктор. Виктор Петрович Астафьев родился в селе Овсянка в Красноярском крае. Совершенно верно. Так, смотрим на третью строчку. Найдите, в какой семье он родился и кто занимался его воспитанием. Ответ должен быть полный. Давайте спросим пару Леры и Павлика. Виктор Петрович Астафьев родился в семье крестьянина, его воспитанием занималась бабушка. Правильно. Смотрим на четвертую строчку. Кем был он на фронте во время Великой Отечественной войны? Давайте спросим пару Александра и Миши. Виктор Петрович Астафьев на войне был солдатом. Солдатом. Правильно. Ребята, в 1942 году Виктор Петрович ушел добровольцем на фронт. На войне он был шофером, разведчиком, связистом. Несколько раз был тяжело ранен. До самого конца войны он оставался рядовым солдатом.
За войну Виктор Петрович награжден орденом Красной Звезды и медалями за отвагу, за заповедную в Германии за освобождением Польши. Смотрим все внимательно на пятую строчку. На пятую строчку. Кем работал, когда вернулся с фронта? Так, спросим пару Кирилла и Димы. Виктор Петрович Астафьев, когда вернулся с фронта, работал слесарем, грузчиком, вахтером и учителем. Совершенно верно. Садитесь. На 6-я строка, работаем 6-й строкой. Найдите название первого его рассказа. Так, первые у нас были Ксюши и Димы. Название первого рассказа Виктора Петровича Астафьева «Гражданский человек». Хорошо, садимся. Тяжелые ранения лишили Астафьева профессии. Остался у него всего лишь один глаз, плохо слушалась рука. Работы его были случайные и ненадежны. Однажды он попал на заседание литературной газеты «Часовой рабочий». После этого он за одну ночь написал свой первый рассказ. В 1951 году «Гражданский человек». Вскоре автор стал литературным работником газеты. Так быстро и круто изменилась жизнь Виктора Петровича Астафьева. Глазки у нас опять опускаются на 7-ю строчку. Найдите название произведения, с которым мы сегодня будем с вами работать. Так, давайте спросим пару Давида и Ники. Мы сегодня будем работать с произведением «Стриженок скрипка». Стриженок скрипка. Любит ли автор его, как мы об этом узнали? И да. Автор его любит, потому что Кто поможет? Игорь? его любит, мы устраиваем точек, когда читаем рассказ до конца. Тоже правильный ответ, хорошо. Давайте найдем момент рождения в тексте, да, «Стриженок скрипка». Как вы считаете, как этот момент можно с какой интонацией прочитать? С какой интонацией, Марина? Не восклицательно. Ищем этот момент, кто нашел уже, кто нашел. Так, Лера. Стриженок вылупился на земличку в темном Погромче. ночи. Он удивленно прыснул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко, тускло мерцало пятнышко света. Стриженок испугался этого света. Плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижейки. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Ребят, как вы считаете, а каким он был для своей мамы? Каким он был? Умит? Самым лучшим. О чем это говорит? О чем это говорит? Павлик, о чем это говорит? Он Да. самый лучший для мамы. Потому что он был самым первым. Самым первым. Еще кто как считает? Садись. Кирилл. Все дети для родителей очень важные. Очень важный, да. Каким на свет появился птенец? Каким, Лиза? Испуганный. Испуган. А чем порадовала его мама? Чем порадовал Павлик? Мама порадовала стриженку скрипа, капелька воды. Капелькой воды. Найдите и прочитайте этот эпизод в тексте. Павлик. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее скрипу, первому стриженку. Какая это была вкусная капля. Стриженок скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. Скрип, сказал он, еще мам хочу. Совершенно верно. А какой это герой, на ваш счет, положительный или отрицательный, Эльвина? Это положительный герой, Почему так считаешь? потому что он добрый. Добрый. Будем, узнаем дальше, будем анализировать произведение. Мы сегодня проанализируем, какие уроки жизни получил главный герой, чтобы узнать, кто был первым его учителем. Давайте выполним задание на карточку. Зачеркивайте, чтобы не ошибиться при ответе. Работаем. Сначала нужно обсудить, зачеркнуть. Да, а потом будем... Так, ну, группы стали у нас звездочки уже сформировываться. Хорошо. Ребята, сейчас первыми у нас были группы Эльвины. А сейчас мы будем слушать и определять, правильно ли они выполнили свое задание. Первый пункт. Он задремал, угревшись под крылом. Стрижата запищали, а мамы не было. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее скрипу, первому стриженку. Ему уж очень понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. Мы сейчас проверим ваши знания по этой части. Взяли карточку номер 5. Тут нужно прочитать высказывание. Если высказывание верное, рядом ставите плюсик. Если высказывание неверное, рядом ставите минус. Если вы согласны, плюс. Не согласны, минус.
Слушайте внимательно. Результат отложили руки. Смотрим на доску. Давайте выберем пословицу или несколько, которая бы отражала тему нашего урока. Но давайте вспомним тему нашего урока. Тема какова у нас? Давид. Виктор Петрович Астафьев стрижен в скрипку. Смотрим, какие пословицы у нас подходят. Павлик. Сердце мамы лучше солнца греет. Так, еще какое мнение? Марина. Птицы рады во сне, а все моют Павлик. Все пословицы подходят. Все пословицы. Это совершенно верно. Давайте определим жанр произведений, с которым мы сегодня с вами работаем. Ира. Рассказ. Пытаемся вспомнить, что такое рассказ. Эльвина. Рассказ – это литературное произведение небольшого объема, и в нем в основном рассказывается о природе и немного персонажей. Не только о природе, да? Прошу уточнить для уточнения. Давид хочет уточнить? Пожалуйста. Рассказ – это литературное произведение, в котором состоит события, герои. События, герои, все отражается в определенной последовательности, большое количество у нас всего. Какое-то одно событие, и объем небольшой, и очень небольшое количество героев. Совершенно верно. Почему в данном разделе учебника оказался этот рассказ? Давайте вспомним. Вообще, над каким разделом учебника мы с вами работаем? Хорошо. Почему именно этот рассказ, Павлик, оказался в этом разделе? Потому что здесь говорится о природе и про мальчика. И то есть о природе и о поведении людей. О ком мы прочитали рассказ? Иван? Мы читали рассказ о стриженке скрипки. Ребята, хорошо. А что сегодня вы узнали на уроке? Домой придете, что расскажете? Саша? То, что ласточки и береговушки могут спать в полете. А что вас удивило? Умит, что тебя удивило? Меня удивило то, что стрижи почти не садятся на землю. Еще кого что удивило, Ильдар? Меня удивило то, что ласточки могут развивать скорость до 160 км в час. Павлик, тебя что удивило? Меня удивило, что не могут висеть на ответственности мира. Хорошо, событие. Итак, сегодня путешествие по этой замечательной стране вы увидели, услышали, я точно верю, что сердечко у каждого вас почувствовало, как жилось стриженку скрипку. О его судьбе узнаем на следующих уроках, когда зачитаем рассказ.